На заре она таится и ждет, на заре она в пыльце и в росе, и над нею весь в цветах небосвод, а под нею вся земля карусель. То присядет, то на цыпочках вверх тянет шейку, мир пускается в пляс, перед нею мотыльков круговерть. Бог целует здесь ее в первый раз. А к полудню нет ее горячей, на лопатках солонеет роса, там пленяется рекою ручей, измеится по теченью коса, на русалочье взмывая бедро, день в зените, край обещан земной, у виска ее лебяжье перо, выбрать Бога ей угодно самой. Незаметно и не так, как всегда, воцаряется над нею закат, загораются земля и вода, и нельзя ей ни вперед, ни назад. На закате ей, пока он горяч, стать бы прежней чаровницей ручья, но земля под ней уносится вскачь, поднимая черный гвалт воронья. Боль становится важней бытия. Путь во тьме, здесь нужен свет, а не врач. Бог ей скажет: пожалей и поплачь, к черту тело, без него ты есть я.